Kami berada pertama kali di Indonesia dan kami sempat melihat alangkah baik berkembang Islam di Indonesia, alangkah baik perhatian dari negara untuk umat Islam Indonesia, dan kami juga melihat bahwa hubungan antar agama di sini juga sangat harmonis dan baik. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السيدي والسادات محترمين أستاذي صاحب الفضيلة وصاحب العلم محترم شيخ سعيد عقيلة اسمحوا لي يسلم عليكم باسم الجمعية الدينية لمسلم روسيا وكل مسلم في روسيا وجد прекрасный день يوم الجمعة Пятничный день. Очень приятно находиться в окружении стольких радостных лиц наших детей, мальчиков, девочек, их учителей. И хотелось бы поблагодарить руководство организации за ту прекрасную организованную работу по просвещению ислама в Индонезии. Pada hari yang indah ini, bagi kami sangat senang untuk berada dikelilingi oleh para santri laki-laki dan perempuan yang begitu ramah tamah dan kami sangat berterima kasih kepada Pak Said, kepada seluruh pengurus dari pondok pesantren ini atas organisasi yang begitu luar biasa. Dan kami juga sangat menghormati sistem pendidikan Islam yang ada di Indonesia. И вы здесь являетесь не просто учениками мадрасе, учебного заведения, а частью семьи, как мы и увидели, уважаемый руководитель организации вместе с семьей опекает вас, и супруга, и дети. И это тоже следование сунне пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. Dan anda, semua anda tidak hanya merupakan santri dari pesantren ini, tetapi juga merupakan anggota dari keluarga Pak Said yang dengan seluruh keluarga ini mengasuhi anda semua. Dan ini sesuai dengan petunjuk dari Pak Nabi. أهل البيت يعني كلكم да. И радует то большое внимание и ваши знания такого малого возраста английского языка и главного языка для всех нас, для мусульман, языка священного Корана, арабского языка. Dan kami juga bisa lihat bahwa walaupun anda semua masih begitu muda, tapi sudah bisa berkuasa bahasa Inggris dan terutama tentu saja bahasa yang paling utama untuk seluruh umat Islam dunia yaitu bahasa Arab. И то, что в учебном заведении новый подход, не только мы, вернее, вы изучаете основы ислама, религиозное знание, но и получаете много направлений светских знаний, которые являются инструментом для того, чтобы в этой конкурентной жизни найти себя. То есть это огромный вклад в ваше развитие. Dan ada suatu hal yang tidak kalah pentingnya bahwa di pesantren ini anda semua mempelajari tidak hanya azas-azas dari agama Islam, tetapi juga banyak sekali pelajaran yang lain yang berasal dari masyarakat sipil yang memungkinkan untuk anda
Он только мы на мой идее с индири дал об кахиду, он ян сулитыни. Мы первый раз в Индонезии, очень рады встрече, общению, знакомству с вами, когда никогда не передать личных эмоций увиденного. И альхамдулилля, мы свидетельствуем о том, что в государстве Индонезия развивается ислам и выстроены на очень высоком уровне государственно-конфессиональные отношения, и большое внимание уделяется делу образования ислама. Kami berada pertama kali di Indonesia dan kami sempat melihat alangkah baik berkembang Islam di Indonesia, alangkah baik perhatian dari negara untuk umat Islam Indonesia dan kami juga melihat bahwa hubungan antar agama di sini juga sangat harmonis dan baik. И как уже уважаемый шейх говорил, были тяжелые времена. Они были и у Индонезии несколько сот лет, когда некоторые страны пытались навязать вам свой образ жизни. Но свободолюбивый народ, благодаря и основам ислама, мадресе, мечети, могли завоевать себе, альхамдулилля, свободу. Dan seperti telah dikatakan oleh Sheikh Said, kami semua dan termasuk Indonesia juga sempat mengalami berabad-abad dari keadaan sukar. Ya, dan ada negara-negara yang penjajah yang memaksakan suatu kehidupan dari mereka untuk Indonesia. Tapi berkat adanya semangat untuk kemerdekaan, berkat adanya azas-azas Islam, Indonesia berhasil mengatasi semuanya itu. И большой баракет, когда и религия, и светская власть не вмешиваясь во внутренние дела друг друга, вместе созидает для народа, который живет в государстве. Dan ini adalah suatu hal yang sangat penting ketika tidak ada saling campur tangan dari negara ke urusan agama dan sebaliknya. Dan ini menciptakan suatu landasan baik untuk pembangunan seterusnya. В период атеизма советского периода было разрушено 14700 мечетей в России. Оставалось всего на территории всего Советского Союза тогда где-то на 240 миллионов человек. Из них не все мусульмане, конечно, но тем не менее порядка сотни, чуть больше мечетей всего. Вот сейчас, за последние 20 с лишним лет, с приходом нового руководителя в нашей стране, построено, как уже было сказано, более 8 тысяч мечетей и открыты больше 20 исламских университетов, мадрасе, академии и тысячи-тысячи примечетельских школ. Dan selama zaman kekuasaan Soviet, ketika di Uni Soviet, di Rusia, ada politik dari ateisme, telah dihancurkan 14.700 masjid. Tetapi dan waktu itu sisanya cuma beberapa ratus untuk seluruh wilayah Uni Soviet, di mana penduduknya 240 juta orang. Tentu saja bukan semua mereka orang Islam, tetapi penduduknya begitu besar dan cuma 100 lebih masjid yang tinggal. Tetapi dengan kedatangan dari pemimpin baru dari Rusia, yaitu Presiden Putin, di Rusia telah dibangun selama 20 tahun terakhir ini lebih dari 8.000 masjid baru. И даже создан специальный фонд поддержки исламской науки, культуры и образования, который выделяет большие средства для социальных проектов. Dan di Rusia sekaligus telah dibangun suatu foundation khusus untuk mendukung ilmu pengetahuan Islam, pendidikan Islam, dan lebih dari 20 perguruan tinggi Islam telah diciptakan waktu itu di Rusia. И мы, как представители ислама, православия, иудаизма, буддизма, традиционных религий, являемся также
участниками разных советов государства, начиная в экспертных советах Совета Федерации, Государственной Думы, я сейчас сам член Общественной Палаты, общественных советов министерств и ведомств. Во всех структурах власти уделяется внимание именно мнению религии, и мы совместно вырабатываем общие решения стоящих перед нами задач. Дан дируси сакаран ини, вакил вакил дари сымо агаму тама, яйту дари ислам, дари греча ортодокс Русия, дари буддисме, иудаисме, дан лайн-лайн, вакил вакил не икуцелта даром покарджан, дари деван-деван легислатив, дан экзекутив, дан сай сэндири мрупакан ангота, дари деван сипил, ян мамбан тука пада памринтах, он тук мам просиапкан ундан-ундан барум. В Индонезии очень большая работа проводится как с молодежью, так и в информационном пространстве, также и очень серьезное женское движение. Для нас это очень большой позитивный опыт, с которым мы хотели бы ближе ознакомиться и сотрудничать с вами, как в сфере образования, обмена студентами, учителями, сотрудничества между советами улемов наших стран. Дан ди Индонезия камилет, а да суату покарджан басар, ян ди лакупан, манганай кагиатан даре, помуды помуди, манганай гракан паримпуан ислам. Дан баги ками ни панфиксы кали, ками мау бартукар панаман ди бидан ини, дан джуга мау малаксана кан карджасама ди бидан пандидикан, супая пара сандри дарюзия, да так несил ту балачар, дан сандри Индонезия, да так крутил ту балачар. И в завершение хотел бы еще раз высказать слова благодарности уважаемому руководителю, уважаемому шейху Саиду, обладателю знаний, мудрости, который ведет такую огромную работу вместе со своим слаженной командой, является наследником своих почтенных предков, уважаемых устазов алимов, которые работали во благо ислама в Индонезии. Дан сабаги акир самбутан сая, сая сакали лаги мау муку чапкан раса тримакаси камика пада шейх Саид, ата сулурух пакарджан ян дилакукан ди подок пасандрен ини дан ди сулурух Индонезия, а демека патинган ислам Индонезия. Хотел бы также попросить вас, уважаемых наших шакирдов, учеников, каждый день много раз молиться как за своих родных, близких, родителей, так же и за своих учителей. Дан сая джуга мао минта сымуа пара сантри ян хатир дисини, он тук сети абхари бардоа, он тук калуарга сандири, он тук пара гуру, он тук Индонезия. И наши устазы говорили нам, что получать знания – это как бы иголкой рыть колодец. Очень тяжело. Но потом ты дойдешь до воды. Дан устаз ками сампат билан, бахва, он тук мандапат пандидикан, и не кира-кира сама сапарти данган джарум биса мангали суату сумур, он тук манчари аир. Тетапе катек аир судах дитамукан, и не судах хасилме. И также говорили, что это как будто есть лук. Когда лук кушаешь, слезы текут, тяжело. Но потом эти знания превращаются в мед. И они, иншаллах, будут в вашей жизни полезными вам обрести счастье как мира этого, так иншаллах и ахирата. Дан пандидикан и ниджуга сымачам макан баван. Кити какие-то макан баван кадан кадан камитр какие-то тарпаксы манангис. Тетапи акирня хасил нангисан ини мандяди суату к макмурам баги кита. Байки кахидупан ини маупан дикахидупан атас. И в вашем присутствии я хотел бы вручить знак Духовного собрания мусульман России в знак высокого уважения уважаемому шейху, руководителю вашей
большой структуры. Дан дихада пан анда сая мау манирахканка пада маня бейканка пада шейх Саид танда хусус дари маджлис руханиях сирусия. И надо отклониться. Ислам, yang tersebar di Indonesia, Ислам bermadzhab Syafi'i dan Asy'ari dan Imam Ghazali. Di Rusia, ada apa? Di Rusia Islam? Какой мартабат? Ханафия. Wal Maturidiya. Al-Ghazali, Wal-Junaid. Al-Naqshbandiya. Qadiriya. Zeban. Zeban in Indonesia. Di Indonesia, Turki Sufiya, 45 tarikah. 45 Shadiliyah, Qadiriyah, Samaniyah, Siddiqiyah, Tijaniyah. Tijaniyah. Hatta Tijaniyah. Mujud. Wa al-adyan mahaliyah takriban 20 adyan. Mahaliyah. Bila dua fayal sita adyan rasmiyah. Alhamdulillah, al-Islam, bitatawur, wan-wanumu, bidawur, al-ulama, wa-du'a, wal-baligin, tahta ishraf, جمعيه نهضه العلماء وجمعيه محمديه وجمعيه اخرى كلها جمعيه دعوه جمعيه الدعوه والتبليغ لنشر الاسلام والتعليم الحمد لله وهناك في جمعيه كم جمعيه اسلاميه برافو جمعيه اسلاميه في روسيا اورجانيزاسي اسلام в России у нас каждая мечеть 8000 мечетей. Это считается отдельной организацией. Дяди Ди Русия, ада либих дари далапан рибу мизджит, дан боли деката, кад бахва сетияк мизджит, ада суату организации сандиги. Они объединены под 95 муфтиятов регионов России. Дан смуа мизджит иту баргабум, далам сибилан полулима муфтият злурух вилаях Русия, сасуэдэнан джумлах пропинси дан републик ди вилай права пропинси симбилан полулима полулима пропинси я инс апа ян динамо кан объект федерации джади републик я кабупата дан лайн я пада тинкат пропинси я под тремя федеральными структурами я дан ада джуга тига структур федерал я ада тига татарстан федерал татарстан федерал Татарстан самостоятельный муфтият. Татарстан. Татарстан мурупакан суату муфтият сандири. Ян бакарча сама данганками сесуэ данган парчаджиен хусус. Татарстан 100% муслим. Татарстан это негара багиян. Он ошибается, он говорит, что в Татарстане. Меня фильм я муслим. Меня фильм я. Татарстан. 1500 мечей Татарстан. Ди Татарстан, ада сирибули маратус мизджит. Ханя ди сату републик. Ян ти да бигиту басар вилаях. Пенюрик марва, пенюрик марва. Татарстан. Какое население Татарстан? Татарстан сколько? 4-5 миллионов и половина мусульманин, правильно? Ди Татарстан, ада сикитар лима лима джута оранг пендутук, дан кира кира лима полутуа парсен, адала хоран ислам. Алима полюбсен. Dan seribu lima ratus. Alhamdulillah. Ahlan wa sallam. Ahlan wa sallam. Fadul. Istuwi itu musyasyikin. Walhamdulillah di Indonesia madhab yang aglabiyatul madhab yuna ahli sunnah wal jamaah. Al-firqatul najiyah. Al-firqatul islamiyah. InsyaAllah. Ada sedikit syiah. Ada syiah ada sedikit. Qalil. Di Rusia mawujud syiah. Ya, mungkin.
Lakin aktsaruna kebanyakan orang Islam masih dalam keadaan tertinggal mutakhalifin fi fil ilm wal ma'isyah wal iqtisad aktsaruna mutakhalifin lidzalik jihad amamana jihad al jahl wal faqr jihad al faqr wal jahl la insyaallah insyaallah amal muslim orang Islam Rusia kehidupan sejahtera ya. У нас у мусульман хорошие жизни в России. Очень. Альхамду лиллах аля кулли халь. И альхамду лиллах раббил аламин. Мусульмане, как и другие граждане нашей страны, чувствуют себя очень хорошо. Я мог бы привести очень много примеров. К сожалению, сейчас мы просим прощения, должны откланяться к министру и на намаз. В России нет разделения на религии, на национальности. Россия изначально складывалась как многонациональное, многорелигиозное государство, и этот принцип очень четко в стране сохраняется. Jadi boleh dikatakan bahwa di Rusia ada kebebasan agama dan semua orang yang bermacam-macam agamanya mereka hidup dengan bebas. Tanpa tekanan, tanpa tindasan apapun, ya. Dan tentu saja kehidupan sekarang di Rusia makin lama, makin sejahtera untuk semua umat, ya. Dan ada suatu harmonisasi dari hubungan di antara semua agama.